Женщина очень сложна. Женщина понятна и непонятна одновременно. Все хотят разгадать загадку женщины, знать, как управлять женщиной. Все даже думают, что в каком-то смысле женщина примитивна, и можно легко подобрать к ней ключик. Но вдруг все не так просто. Вдруг женщина имеет тайну, которая и делает ее женщиной, делает ее желанной, но в то же время приводит мужчин в тупик, где мужчины буквально впадают в отчаяние. И часто это заканчивается очень плохо для пары. Давайте сегодня заглянем под юбку женского мира, чтобы помочь и мужчинам, и женщинам разобраться лучше в тонкой женской душе. Как известно из физиологии, такая активная фаза жизни у женщины длится приблизительно до 40-45 лет. Женщина становится взрослой, зрелой, сочной, как говорят, ягодкой, которая дает детей и дышит жизнью, потому что все функции работают достаточно. После 40-45 лет эти функции начинают угасать. Перестраивается гормональный фон женщины, и как будто век ее выглядит коротким. Однако женщины научились сохранять свой век и до 80, и, наверное, до 100. Женщины все время живут как будто в двух мирах. Поверьте, сейчас я говорю не пустые слова с какой-то магической составляющей, а это психологическая глубина. Я предлагаю следующие названия для этих двух миров. Мир обычный, мир вещественный, мир понятный, мир повседневный, бытовой и мир призрачный, магический, где обитают призрачные женщины. Там нет времени, пространства, призрак появляется и исчезает, когда ему угодно, нет у него хозяина. И вот с самого начала жизни маленькая девочка разрабатывает механизм проживания в еще одной реальности, где она волшебница, чародейка, где она искусница, где она самая-самая. Вот заметьте, когда мы говорим женщине «ты самая красивая», это же не означает, что мы перебрали всех и сравнили ее со всеми. Но отнюдь нет. Более того, и женщина знает, что ее биологическая основа далека от совершенства. Однако в этом втором мире, призрачном, она действительно самая красивая. Она самый красивый призрак в этом королевстве. Поэтому мы и видим, как женщины легко склоняются к различным оккультным, магическим, эзотерическим практикам. И вот что получается. Мы можем встретить вполне реально девочек в 80 лет, в 90 лет, когда они, будучи уже слабыми физически, могут кокетливо поправлять волосики или красить очень яркой красной помадой губки. Я встречаю их, я восхищаюсь ими. Именно призрачный мир держит их по-прежнему красотками, несмотря на реальный физический возраст. Может быть, эта призрачная жизнь и является настоящей для женщины? То есть женщина не пытается подтвердить реальность. Реальность для нее вторична. Она пытается даже игнорировать ее. Она пытается ее не замечать. А в мире мнимом она становится все лучше, все краше, все богаче. С другой стороны, если она не поверит в этом призрачном мире, что она именно такая, в реальном мире она начнет видоизменять свое тело. Она будет все время искать в нем недостатки и пытаться с помощью пластической хирургии, каких-то украшательств и так далее видоизменять его, превращая в нечто по ее физическому ощущению привлекательным. Но в мире мнимом наверняка этот образ будет разрушаться. И наоборот, если у девочки этот мнимый мир достаточно разросся, то во взрослой жизни она уверенно чувствует себя, даже когда у нее течет тушь или ветер растрепал ее прическу. Она знает, как найти в себе уверенность, опираясь на этот мнимый мир. Мнимый образ является подтверждением того, о чем говорят другие люди. Пусть это будет даже откровенная неправда, это не важно. Благодаря этому второму миру женщина постоянно выскакивает, не вписывается ни в какие рамки. Мужчина хочет туда ее поместить, но происходит какой-то невидимый щелчок, и женщина вдруг вылетает из его рук и уносится куда-то в неизвестные места. Вот поэтому мужчины часто оказываются потерянными рядом с женщинами. И это очень болезненно. Женщина не хочет, чтобы ее определили, чтобы ее назвали. Она этого боится, она не позволяет этому случиться. Например, почему женщина не может отдаваться мужчине полностью? Она боится опродмечивания. Она боится, что она станет предметом, который будет дорог мужчине, но он будет
всего лишь обслуживать его желания. Именно поэтому, наверное, большое будущее за какими-то роботами-женщинами, которые будут удовлетворять сексуальные желания мужчин. Однако это сделает мужчин очень плоскими и примитивными. Задача женщины – оставить мужчину с вопросом, а не с ответом. Мужчина должен получить женщину и не получить, прикоснуться к ней, но при этом она должна выскользнуть из его рук. Исторически мужчины пытались всегда истребить женщин, ведьм, женщин, которые были окутаны какими-то непонятными историями. И одновременно женщины с таким ореолом таинственности притягивали мужчину, вызывали у него желание, его тянуло к необъяснимым образом очень сильно. Настоящая женщина никогда не дает вкус, но она оставляет послевкусие. Часто мужчина превращает женщину в друга или в сестру. Это такие братско-сестринские отношения, когда мужчины живут с женщинами хорошо, при этом их союз не является мужско-женским. Там желание, если и пробуждается какое-то, то очень редко, случайно. При этом они прекрасно сотрудничают. Там есть сексуальность, но там нет полового контакта. Что же может быть построено между мужчиной настоящим и женщиной настоящей? Всегда женщина хорошо реагирует на заботу, на внимание и на участие мужчины. Когда мужчина снимает с нее напряжение вот этого первого мира, когда мужчина дает эту заботу и внимание, это подогревает женщину, возбуждает ее, открывает ей возможность пойти навстречу мужчине, потому что он ее обласкал, и она легко перебегает во второй мир, где находит яркие эмоциональные краски. В этот момент она розовеет, ее тело наполняется кровью, она хочет близости, она хочет переживаний. Женщина гораздо более уступчива или даже сама инициирует контакт. Потому что эти два мира находятся в симметрии. Женщина никогда, по идее, не должна принадлежать мужчине полностью. Он должен стремиться ее получить целиком, но она будет ускользать, и в этом ее вечная загадка. И поэтому мужчине гарантирован вечный интерес к женщине до тех пор, пока мужчина не станет на ступеньку ниже и не станет боготворить машины во всем, даже в половых отношениях. Когда у мужчины кончается понимание женщины, когда он начинает чувствовать беспокойство, тупик, вот именно в этот момент она женщина. Иначе говоря, она живой и призрачный элемент, хотя тело ее здесь рядом. Вот оно теплое, вот оно прекрасное, но она как будто уходит из него и возвращается, уходит и возвращается. Как это бесит мужчин! Ой-ой-ой-ой-ой. Как же быть мужчине? Как ему жить с женщиной, при этом чувствовать себя спокойнее? Он должен выработать некоторую терпимость к тому, что она появилась, исчезла, появилась, исчезла. Понятное дело, женщины всегда исчезают в каком-то смысле, когда у них наступает преддверие или непосредственно критические дни. Женщина меняется настроение, ее как будто подменили. И об этом же говорят женщины очень часто открыто. Потом они возвращаются, и вот она опять такая чудесная, добрая, милая, желающая контакта. И вот когда женщина улетает в этот второй мир, мужчина, почувствовав это, легко улетает в свой мир, которым является, например, религия, спорт, какие-то увлечения, работа, интересы. То есть мужчина занимается собой, ожидая возвращения женщины. И когда эта синхронность работает, такие отношения становятся практически идеальными. Они оба полетели, они оба вернулись, осели. И им так хорошо, и им так легко, и так у них больше взаимопонимания. То есть каждый из них в голове держит два мира другого человека. И это создает спокойствие и сохраняет желание одновременно. Пусть будет синхронность в ваших желаниях, в ваших полетах и в вашем успокоении.